Добрый день, уважаемые подписчики, а также все те, кто случайно смотрит это видео. Не все ролики я делаю про Луну и зачастую не про Луну. И вот сегодня ролик про пересечение горных хребтов, сравнимых с Уральскими горами, скоростным германским поездом. Я безмерно рад открытию Крымского моста и движения по нему. А вот сегодня отправляемся из городка Эрфурт, столицы земли Тюрингия. Если смотреть на эту фотографию, то мы едем на запад вниз вправо, а если вот на эту, то поезд идет вниз влево, то есть запад у нас вот тут слева. Итак, поехали! После того, как поезд вышел за городскую черту, постепенно набрал скорость, он по большой дуге начинает забирать на юг, и мы пропустим равнинную часть, а вот как выглядят Тюрингские горы. Это вот вроде отрогов уральских, в районе, может быть, Оренбурга, где-то вот такие. Высотой они до 600 метров, а шириной где-то от 15 до 30 километров. Поезд их проходит не по верху, потому что иначе были бы одни мосты, и не по низу, иначе были бы одни тоннели, а он как бы посередине, то есть то мост, то тоннель, то мост, то тоннель. В этих горах равнинных участков на протяжении десятков километров практически нет. Смотрите сами.
пересекли довольно условную границу Тюрингии и Баварии.
Ну а дальше скучная баварская равнина. И на этом сегодняшнее видео заканчиваю. Спасибо за внимание.